Всем привет! Это у нас рычаг, правая сторона, Peugeot 206. Тут застучала шаровая, издавала очень сильные громкие звуки на любых неровностях. Вы, наверное, их слышите. Ну, на машине это было еще громче, потому что она была под нагрузкой. Притом сайлентблоки абсолютно целые. Скорее всего, или в яму попало. Также из-за того, что видно рычаг кованый, очень сильно передавало звук при наезде на неровности. Так что такие вещи советую менять вовремя. Все, всем пока.